Привет. Ну что, расскажи, будь ласка, свою историю. Так, хорошо. Начну с того, что, ну, как бы, все понятно, почему бежим. Ну, все уже рассказали, я думаю, что все понятно, что из-за того, что, ну, творится у нас все. Расскажу, как э, сначала мы готовились. Э, готовились мы, ну, если честно, очень быстро, за две недели, то есть... Мы что делали? Еще пока не купили все снаряжение, брали обычные рюкзаки, грузили их и ходили. Ходили ну, желательно где с горы в гору. Грузили где-то по 12-15 по килограмм. Ну, вот так вот тренировались. Ну, скажу честно, когда уже все это прошло, оно не особо помогло. там Ну как помогло, но другие мышцы работают. Работают больше мышцы, которые ну, на выпады, если выпады делать, то есть ногу, когда ты задираешь, то есть другие мышцы немножко, не просто ходить надо. Угу. А сколько вы этим занимались, этой подготовкой? Два недели? Две недели. Два-два, да, два, две недели всего. Угу. И этот, ну жена говорит, куда вы бежите? Говорит, вы же котики домашние. <laughs> Морские котики. <laughs> а я... <laughs> Вы, вам же покушать принеси этот... <laughs> я говорю, не, мы тигры, мы побежим. Г Гирские левы. Ну, тут, есть mountain lions. <laughs> Гирские левы. <Они> <laughs> ну, смеялись, смеялись. А, расскажу что еще, как... Я смотрел много видео, много YouTube тебя смотрел. Ну, Алекс там еще есть много смотрел, все uh -huh. вот эти видео, которые кто рассказывает, кто как бежал, потому что информацию надо собирать в любом случае. И, ну, ну ты помнишь, я набрал тебе, uh -huh. и мы поговорили, и туда, куда я хотел, ты категорически сказал, туда не надо. А куда я оказался в Точно Точнее, куда ты оказался ты? — Куди ти хотів? — Е, то і все, в принципі, тот маршрут, всі все ага, знають. — через марбашку. Я думаю, що... Да. То есть я думаю, що там. Ну, понятно, короче. Тут... Которые всі йдуть, наверное, мені кажется, процентов 80%, наверное. Ну, який есть на Дуже багато, так. — да. да, да. Ну, э, ми... ну, ну і що в результаті? Ви туди не пішли, чи, чи таки пішли? — Ні-ні, коли когда я з тобою поговорив, Мы чуть-чуть маршрут поменяли там, ну все. И вроде как все нормально. Все, мы сели, что мы собрались, собрали амуницию всю, то есть рюкзаки все, все пришло. Нам не пришли ботинки. Ну по времени, не, ну получается вроде пришли. На почте что перепутали, они пошли назад, и мы уже из-за них не ну, уже как настроились, не хотелось оставаться, ну ждать их. Uh -huh. И пошли, пошли в том, что было. Я пошел в ботинках, ой, ботинках, кроссовках, пошел в Адидас. Э -э, сын пошел тоже в кроссовках, только у него такие они ну, были получше. И мы взяли еще ботинки запасные, ну или ему, или мне, какие у кого быстрее, ну, сотрутся уже. Угу. Запаковали это мы все... А, мы поехали на поезде. Запаковали мы это все, чтобы не идти с рюкзаками, чтобы нас не видно было. Мы купили на базаре клетчатую сумку. Ну, у -у -у. большую, я не помню, семерку или девятку. Что вот челноки ездят такие, на базар то вот, вот, такую. У -у -у. Засунули два рюкзака туда. Ну, естественно, не очень тяжелые. И с этим, с этой сумкой в вагон сели и поехали. Доехали мы до Ивана Франковска. И у нас была одна пересадка. Я вот переживал за эту пересадку, что надо выйти будет э, с вагона и подождать там надо было где-то минут 30. Uh -huh. а я чему? переживал, мне не было. А чему с пересадкой? А чему, с пересадкой? Прямых... чему бы прямого не прямых... купило? Не было, не, не было прямых, прямых не было вообще. Ну, там, где я живу, нету прямого. Ага, вы что расположено. Я же, в, ж... Ж, в принципе, могу сказать, я живу, потому что уже ничего страшного тут нет. Я живу в прямом рогу, поэтому... Э... Ну не было до Коломыи прямого маршрута нет. Uh -huh. И вот что э, мы сделали? М ну как мы договорились. То есть сын выходит, смотрит вокруг. Если никого нет, я быстренько выхожу. Ну, чтобы. Если есть, то я, допустим, перехожу в другой вагон, смотрю, где они выгляну и ну, там уже по ситуации буду действовать. А там и, получается нет? мы... Вышли. А там достаточно часу для цих манипуляций, чтобы перейти в інший вагон. Там да, будет... да, там, там остановка была, по-моему, 15 или 20 минут. Ну, то есть, как бы, нормально. А, классно. Да, да. И мне мы вышли, кстати, никого ничего не было. Я. Ну, поставили сумку эту. Сын остался возле сумки. Я походил себе, типа, обычный человек, без ничего. Ну, чтобы не привлекать внимания ни к этой сумке, ни к нему. И чтобы, если что, то, что мы не вместе. Потому что у него есть документы, у меня нету, чтобы не не началось возня. А какие у него документы? Студент, студент а. он студент, у него и резерв есть, все у него есть. А сколько ему років? 19, да. Ага. А, классно. И дальние Да, да. И он тоже, кстати, ну, бежал, хотя у него можно было не бежать. Он говорит, я не, не, не хочу жить в этой стране, потому что. Он очень хорошо учится, но нет условий ни, за, ни для работы, ни для чего. И он понимает, что за границей есть больше возможностей. Угу. Это хорошо. Да. И вот что получается. Мы доезжаем до Коломии. Э, вышли. Как раз была тревога, что еще хорошо, потому что всех начали выгонять сразу с вокзала. То есть мы выходим, и всех-всех, то есть никого не оставалось, всех быстро-быстро на выход, потому что тревога. Ну, чтобы скопления людей же не было. Вот это подарок доли. Всех выгоняют, выгоняют, да. Я вышел, пошел, договорился с таксистом. Что, ну, объяснил ситуацию, что так и так будем ехать. Ну, готов ты, не готов скажу так для будущих э, они короче не знают той местности куда вы дальше будете ехать то есть они знают этот участок ну приблизительно близ ближайшее если вы будете ехать ну дальше в села там отдыхать где-то или еще что-то то они не знают не знаю где посты стоят нет угу. ну, вот так на будущее что кто там будет ну хорошо а еще забыл сказать мы нашли отель И угу. забродировали на 2 дня. Угу. О, класно. А готель де, десь близько, чи там же в самих-самих самих горах? Mm, в горах в самих. Угу. Я О. не буду говорить. Не, не, не треба. Не буду говорить. Це, да, да. це. Це дуже класно, що ви так зробили. 에, 에, получается, я сейчас расскажу, очень хороша история. Может, кому-то пригодится. 에, очень хороший. хозяева, ну, отличные просто. Они понимают, что происходит. Никто там цены не задирал. Они сразу поняли, что к чему. Угу. А они говорят, а вы ж, ну, аккуратнее, потому что, ну, так и так. Он меня тоже попросил, чтобы я, ну, его ничего, ну, не говорил ни про него, ни про его семью. Угу. Это тоже правильно. Э, ну, да. Смотр... И берем и такси. Все, договорился я с ним. Это стоило 3000, он запросил за эту поездку. Uh -huh. Я говорю так, смотри, едем, если даже будет пост. Ну, если ты увидишь пост, то ты останавливаешься, я выхожу, вы едете дальше. Ну, вы едете с этой сумкой клетчатой. У, у, у сына есть все документы. Ну, к нему вопросов вообще не будет никаких. А что он куда едет, у нас была уже история, ну, что он едет, он молодой человек, хочет отдохнуть с друзьями. Почему два рюкзака? Потому что, ну, он лучше собирает, а второй же приедет, ну, они с разных городов, приедет туда, он ему собрал рюкзак, а тот забронировал номер. Все, вот, как бы, они путешествуют, дети там, ну, развиваются, воры хотят пойти, такое вот. Ну, такая вот была, была как бы история, что если что, если вдруг к нему пристанут, почему он едет. Ну вот, едем и едем. Перевал, короче. Перевал, кто знает, я думаю, кто знает там. И стоят они там как раз. Стоят, и мы останавливаемся, как давали с таксистом, он останавливает. И я выхожу с машины, и... А я иду, я взял специально такую старую футболку, растянутую уже, что такая там шея висит, старые штаны и кроссовки. И вот я вышел с телефоном с одним, и я в другую сторону бегу, короче, ну не бегу, я иду быстро, быстро иду, получается, там вышел и иду, а они е... раз и еду дальше к этому посту сразу же, и один идет за мной. Я начал ускорять шаг, ускорять, ускорять, ускорять шаг, там спустился, поднялся, такая тропинка была, Дома там, ну, как такие, как дерев, деревушка такая. И он прошелся где-то метров, может, 20 за мной. Ну, ему уже было, ну, падло идти за мной дальше. А, он развернулся, пошел. А кто э, самый? У сына в... Кто, пограничник, кто пограничник? Просто, а как, а как далеко вот бы от него и как так сталося, що... они, Так мы перед ними вот так стали, это было, ну мне вообще показалось, что метров десять, а сын говорит, та нет, ну не 10, метров, тридцать сорок было где-то так. Угу. Я просто так стою, ну они стали, я сразу я недолго не думал ничего, я сразу выхожу иду, как будто. А что они сказали, когда подъезжали, вот сын подъезжал к этому посту, такси за у него спрашивает, а кто тут пошел? А он говорит, что да там местный попросил его подвезти, uh -huh. я его подвез, он этот, и говорит, а мы видели, что тот пошел за тобой, и он вернулся, потому что их, ну, он говорит, да, что ну, без ничего, я без ничего и шел, то есть uh -huh. у меня не было ни рюкзака никакого, ни сумки, ни пакета, я просто и шел, у меня в руке телефон, и все, я вот, и вид у меня, ну, такой был, он говорит, а да там местный, а, ну, хорошо, короче, они отстали. А я что этого не знаю, что они отстали. Uh -huh. Они переехали, я пока вниз по тропинке и как чур чухнул на гору, может на адреналине, может со страха, не знаю. Я, наверное, так быстро еще не бегал. Даже в гору. И я вот первый этот, когда я начал бежать, там было заграждение. Я перелез в него, когда уже в лес, ну, уже на гору, там лесок был, в лес, Влез в болото ногой. Ну, такое было. Вылез, побежал дальше. Я, короче, поднялся на эту гору, обошел ее полностью, уже нашел палку себе деревянную обычную. И с палкой мне было удобнее идти. Uh -huh. э, получается, я поднялся. Обошел еще озеро там, и меня потом забрали на этой машине. Ну, я спустился. Короче, я пробежал. Я за полтора часа, мне показалось, что я километров 6 где-то на гору, я не знаю, километр 3 показ пока с горы. Ну, точно думаю, километров 6 я где-то пробежал. Ну, может, оно кажется, конечно, ну, много. Все, нас забрали. Ну, меня забрали. Разорвали кроссовки хлам по этой горе. Ну, обычные кроссовки. Угу. были, были новые, стали, я потом тебе видео скину. Это, это только за полтора часа. А, а еще когда я бежал, самое адреналин начал играть. И меня начало резко сушить. А сушить? ты без воды, без нифига я, стал... я с телефоном угу. Сушить начала И начал. Ну, такой ватный стал, знаешь, обмяк так. Как бы тело такое, как бы непослушное. Но это. Переиграл адреналин, и я где-то, ну, так вот, когда и шел уже, он переиграл, я уже потом даже с этой, сушняком э, этим побежал, ну, все нормально. То есть, вот этот был, э, страшно было, так меня пересушило, что так, я не знаю, меня так не сушило никогда. Угу. Ну, вот, они меня забирают, я бежал в этот пост, получается, эту гору полностью, не просто пост перебежал, а я, мне можно было, ну, как бы... И сократить, но я подумал, что ну, адреналин, да, что я же не оборачивался, он бежит за мной или нет, потом уже в конце вернулся, ну когда бежал. Я думаю, все, сейчас на, за мной вертолет, квадрики поедут, сейчас дроны начнут вызывать, думаю, все, сейчас они же понимают. Ну то есть себе нагонял сам, что сейчас все, за мной будут бежать, поэтому приш, и бежал. А потом уже когда спустился, адреналин прошел, думаю, да нет, ну кто там будет бежать, за мной? кому я нужен? Ну вот, мы, э, сел я в машину, мы доехали до этого отеля, э, поселились, э, ну, обсудили, посмеялись, конечно, меня пофоткали в, в моем виде в этом, в котором я был полностью мокрый вместе с этой футболкой, грязный этот, насмеялись, я говорю, давай, ну, как мы и договаривались, один день мы отдыхаем, и получается, а второй уже будем ну, думать, решать, что дальше, как мы будем стартовать. И ну поговорим, может, с местными, где кто будет, ну, чтобы понимать, uh -huh. что дальше делать. И тут э, человек, ну, в котором, где мы были отели, ну, понимая, что, что мы делаем, что мы хотим, он говорит, что, как бы, какие у вас планы. Говорит, есть вроде как возможность э, местные вывозят. Ну, помогают. Вот круті да. новини. Єй! <свят> да, да, да. І я говорю, ну, поговори, я говорю, тільки ціна питання. Ну, он говорить, хорошо, я тебе, ну, сейчас поговорю там, і ввечері якраз раз подъеду к вам, і поговоримо. Подъехал он, ну, с одними не договорились, цена большая была. Ну, как большая? Она небольшая, просто у нас не было денег. Вот в чем. Ну, а какой порядок цен? 150 человек. Угу. Ну, это немного. Это да, реально це, це, немного, ну, но. Да, это мы... же не богато. Да, да, да. 150 евро, то есть это недорого. Угу. Ну, просто у нас не было с собой таких именно денег. И мы отлаживали на еще на таксиста, на печати эти чтобы пропечататься но потом уже дальше я расскажу тоже ага. и он говорит хорошо я еще раз говорю, хочу ему тоже если он может будет слушать ему привет большое благодарность у нас так выручил и получается какая ситуация ну нашли мы наш, нашел он других людей за смешные деньги вообще ну у нас они были по крайней мере сразу с тобой и этот и вот мы один день мы отдохнули, и на следующее утро мы договоримся, что они нас везут. Э, куда не могу тоже сказать. Но ну, могу ну... сказать, полына там была. Все, ну. а там дальше разбирают. Ну, такое, не полына, как поляна, где пасутся коровы такое. Все. Ага. Какая я могу тебе потом показать, если что. Путинские, конечно, назвы. Так, чтобы хоть я был в курсе. Але да. те, що, що ви доїхали вже в до самі гори, заночували там в готелі, це вже було вже дуже круто. Але ви апгрейнули цей ваш план ну, ще крутіше. Це прям э, респект. Тобто, да, да. виходить, я найшопереживав, якраз доїхати до старту, тому що у мене немає нічого. Ну, крім паспорта. Я не брав взагалі нічого, я взяв тільки паспорт заграничний і все. Я больше с собой вообще ничего не брал. Я понимал, что если ну, меня остановят, то ну, мне ничего говорить уже не надо, меня это сразу заберут. Угу. Поэтому я и шел с той целью, что это будет один и только ну, сразу выход. Все, никаких вторых шансов. Да, они есть, но я не рассчитывал, честно. Я хотел сразу. Ну и вот нас в 4 утра. Двое ребят, мы сзади с рюкзаками этими огромными. Где-то у нас рюкзаки были по 17-18 по килограмм. Угу. Вывозят. Вывезли. И мы уже там были, сейчас скажу, где-то начало шестого, полшестого. Уже так начиналось светать. Угу. Мы переоделись, потому что мы ехали, ну, как обычные люди, то есть Цивильным, короче, uh -huh. а, почему? Потому что, ребята, говорят, смотрите, утром ничего не должно быть. Но если будет, то вам придется спрыгнуть в кусты, потому что мы местные, нам ничего не будет. А ну мы же живем же что-то. А uh -huh. если с вами, то и у нас будут проблемы и у вас. Ну, может у меня... быть вертолет, ну, Да, ну, может. Ну, еще что-то. На, на, на всякий случай, чтобы вы знали. То есть они рассказали схему, как мы что, все. Они довозят мы в первые елки первые переодеваемся полностью, то есть э, в камуфлированные штаны, э, футболки с длинным рукавом, кепки, перчатки зеленые, ну, переоделись, каверы одели на рюкзаки, мультикамовские, э, палки подоставали, все подготовили и начали свой путь. Начали свой путь. Э, Путь Мин. А, шо, чем я пользовался? Сын, короче, скачал, где-то была скидка на Осмонт. Ну, не скидка, а бесплатно он давался. Он вообще платный. <реку> И мы, ну, взяли, я открываю его, все, карточки, мы вытащили карточки сразу. Еще в отеле все повытягивали. включили gps обычно ну как все знают в принципе я не думаю что это там секрет какой-то и смотрим я подмеч... э, подмечал же один маршрут и смотрим что куда они нас вывезли ну до того маршрута надо делать ну как бы букву г то есть мы уходим в бок угу. а я посмотрел что вот что мы поменяли сейчас смотрю есть короче маршрут просто идешь вниз и я еще удивился смотрю там э, нет троп вообще, думаю, блин, ну, а там на том маршруте, ну были, что пересекались, угу. я думаю, да не, надо, ну, посид... ну с ним поговорил, я говорю, смотри, тут нету и ближе, я говорю, давай, ну надо сюда идти, потому что туда еще мы сейчас ну, будем идти. А тут, ну, есть возможность. Я говорю, смотри, ну вообще просто, ну классно, вот класс, ну нету троп, вообще никаких. Мы там одно обходим, то там, там. Он говорит, ну давай, говорит, чем меньше, тем лучше ж хочется. Ну правильно, Я правильно. Я говорю, и, и, и оно безопаснее, потому что если на том даже проложены уже на карте какие-то пунктиры, то значит где-то что-то кто-то уже там был. Угу. Ну, ну все, ну, мы начинаем ну... свой путь. Так, так. Це дуже дуже хороше зауваження. Типу бути відкритими до зміни планів і не сильно заморочуватись на тим, щоб маршрут покладати, краще просто з напрямком розібратися, що там да, тут нам, тут ще ж повезло, тому що нас підвезли, і угу. це вже совсем зіграло другу історію. Тобто вже ми відталкувалися від от того, ну, куди вони могли нас підвести, тому що вони теж говорят, ми далеко не можемо. Вот есть вот такая точка. Вас устраивает, нас устраивало это, потому что все равно надо было идти. А тут, ну, быстренько. Ну вот, мы начинаем свое движение, а я хочу сказать, что к горам я вообще не имею никакого отношения. То есть физически я там, ну понятно, могу побегать, подтягиваться. А давайте я скажу, сколько же мне. Мне 41 год, вес у меня 94, но физически я развит очень хорошо, я там боксом занимался. Ну, как бы, ну, к горам не имеет отношения вообще никакого. А зрелись такие в тебе? Метр восемьдесят у меня. Метр восемьдесят. А, тут и такие местненькие хлопать. Да. Угу. А сын? Еще выше меня, у него восемьдесят, он метр девяносто. Восемьдесят четыре у него. Восемьдесят два, восемьдесят четыре. Ну, такие А, это а он, он, он тоже этот, ну, грамм не имеет отношения. Ну, и вот мы начинаем. А, и ш, мы переоделись, идем. Роса утром. И, ну, первое, там, мы, короче, уже и кувыркаемся. Вот это, идем, идем где-то, ну, там, ямка. Я назвал это адаптацией. Вот это это первый, первый путь это был адаптация. То есть мы и падали, и вставали с этими палками, ну что посвоиться, ну короче, потом мы уже приловчились к этим палкам, как ставить ногу, как идем, идем, попадается нам. А, мы пошли, выбрали, типа, самый короткий, давай, хорошо. И вот мы первый как бы родничок начало речки такой маленькой. И не чтобы ее сбоку где-то обойти, и мы вот это... Прям в нее, в начало. И я так трогаю и проваливаюсь, кувыркаюсь, падаю. И хорошо, что было бревно, такое упало дерево. И сук был. Я щекой бьюсь. Думаю, блин, чуть-чуть выше и глаз бы выбило. Малой смотрит, так же самое за мной идет. И так же само кувыркается, но ударился ногой. Вот это у нас начало такое было. Ну, думаю, ладно, хорошо. Всё, и дальше мы идем вдоль речки идем вдоль речки идем идем понамачивали ноги уже все уже ноги мокрые мы то с одной стороны на речки на другую то с другой угу. и шли и шли потом речка такая ну, она небольшая а потом она в б... в больше превращается ага. ну З... это давай я даже не